В общем, если кратко, такая проблема с редактором Олив. На некоторых видео она частично не воспроизводит звук. Там, если поподробнее. Так, сейчас, к примеру, вот, например, видео, снятое при помощи OBS. Сейчас я ее перенесу. Ставлю сюда. Начинаю здесь проигрывать. И как бы с самого начала оно тут проигрывается, и все нормально, в принципе. Так, сейчас беру. Другое видео. Секунду. Также переношу. Ставлю сюда. В самое начало. Ничего. Вот звука нет. При этом вот тут все включено, тут звук не понижен, но просто он не воспроизводится до определенного момента. Сейчас я найду. Так, все еще нету. Вот тут довольно-таки большой кусок не воспроизводится. Вот. А вот здесь уже все воспроизводится. То есть вот где-то вот до этого места не воспроизводится. А вот сейчас обратно включится. Вот. При этом я это самое видео, сейчас я его отдельно открою, просто чтобы было видно, что с самим видео все в порядке. Все, звук есть с самого начала. Здесь нету. Еще раз. Не, вот ничего. И если видео экспортировать в таком виде из редактора, то оно в итоге экспортируется вот так вот без звука на целую половину. Уже так было несколько раз. Я так понимаю, я не одна сталкивалась с этой проблемой, но я так и не нашла решения, которое мне бы помогло. Если что, система Windows 10, запись была через OBS. Все записи через OBS. Если это вдруг важно. Пока единственное на данный момент решение этой проблемы — это закинуть проблемное видео в другой редактор, сделать там какое-нибудь минимальное изменение, там 1 секунду отрезать, в таком виде экспортировать и засунуть обратно в Олив. Что как-то не очень, потому что лишние действия и все такое. Вот я, собственно, так и сделала с этим видео. Я его буквально на секунду подрезала в другом редакторе. Так, сейчас вот это вот вырежу. Вот, все. И все работает.